Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Нун. Валь-калами ва ма ястурун. Нун. Клянусь пером и тем, что они пишут. Ма анта бини'мати раббика бимаджнун. Ты по милости своего Господа неодержимый. Ва инна лака ла-аджран гайра мамнун. Поистине награда твоя неиссякаема. Ва иннака ла-аля хулукин азим. Поистине твой нрав превосходен. Фасатубсиру ва юбсирун. Ты увидишь, и они тоже увидят. Биаййикумул мафтун. Кто из вас бесноватый? Инна раббака хуа а'ламу биман далла ан сабилихи ва хуа а'ламу бил мухтадин. Твой Господь лучше знает тех, кто сбился с его пути, и лучше знает тех, кто следует прямым путем. Фала тутa'ил муказзибин. Посему не повинуйся тем, кто считает истину ложью. Вадду лау тудхину фаюдхинун. Они хотят, чтобы ты угодил им, и тогда они угодили бы тебе. ولا تطع كل حلاف مهين. Не повинуйся же всякому расточителю клятв, презренному. هماز مشاء بنميم. Хулителю, разносящему сплетни. مناع للخير معتد أثيم. Скупящемуся на добро, преступнику, грешнику. عتل بعد ذلك زنيم. Жестокому, к тому же самозванцу. أن كان ذا مال وبنين. Даже если он богат и имеет сыновей. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. Когда ему читают наши аяты, он говорит: это легенды древних народов. سنسمه على الخرطوم. Мы заклеймим его хобот. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. Поистине мы подвергли их испытанию, как подвергли испытанию владельцев сада, когда они поклялись, что утром они непременно сорвут плоды. ولا يستثنون. Но не сделали оговорки. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. Ночью же, пока они спали, их сад поразила кара от твоего Господа. فأصبحت كالصريم. К утру сад сгорел и стал подобен мрачной ночи. فتنادوا مصبحين. А на рассвете они стали звать друг друга. أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. Ступайте на вашу пашню пораньше, если вы хотите сорвать плоды. فانطلقوا وهم يتخافتون.
Они отправились туда, разговаривая шепотом. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين Не впускайте сегодня к себе бедняка. وغدوا على حرد قادرين Они вышли пораньше с твердым намерением и полагали, что у них достаточно сил. فلما رأوها قالوا إنا لضالون Когда же они увидели его, они сказали: «Мы заблудились». بل نحن محرومون О нет, мы обделены. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون Лучший из них сказал: «Разве я не говорил вам, что надо было прославить Аллаха?» قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين Они сказали: «Свят наш Господь! Поистине мы были несправедливы». فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون Они стали попрекать друг друга. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين И сказали: «Горе нам! Мы приступили к границе дозволенного». عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون Быть может, Господь наш даст нам взамен нечто лучшее. Поистине мы обращаемся к нашему Господу. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون Такими были мучения, а мучения в последней жизни будут еще ужаснее, если бы они только знали. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم Поистине для богобоязненных у их Господа приготовлены сады блаженства. أفنجعل المسلمين كالمجرمين Неужели мы мусульман уравняем с грешниками? ما لكم كيف تحكمون Что с вами? Как вы судите? أم لكم كتاب فيه تدرسون Или у вас есть Писание, из которого вы узнали? إن لكم فيه لما تخيرون Что там у вас будет все, что вы выберете? أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون Или у вас есть наши клятвы, действующие до дня воскресения, о том, что у вас будет то, что вы себе присудите? سلهم أيهم بذلك زعيم Спроси их, кто из них поручается за это. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين Или у них есть сотоварищи? Пусть же они приведут своих сотоварищей, если они говорят правду. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون В тот день, когда обнажится голень, их призовут пасть ниц, но они не смогут сделать этого.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Понурены будут их взоры и покроет их унижение. А ведь их призывали пасть ниц, когда они пребывали в здравии. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Оставь же меня с теми, кто считает ложью это повествование. Мы завлечем их так, что они даже не осознают этого. وأملي لهم إن كيدي متين. Я отсрочиваю им. Поистине хитрость моя несокрушима. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. Или же ты просишь у них вознаграждения, и они обременены обязательствами. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. Или же они владеют сокровенным и записывают его. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. Потерпи же до решения твоего Господа, и не уподобляйся человеку в рыбе, который взмолился, сдерживая свою печаль. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. Если бы его не постигла милость Господа, он был бы выброшен в пустыне и был бы порицаем. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. Но его Господь избрал его и сделал одним из праведников. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. Поистине, неверующие готовы заставить тебя поскользнуться своими взглядами, когда они слышат напоминание, и говорят, поистине он одержимый. وما هو إلا ذكر للعالمين. Но это не что иное, как напоминание для миров.